Друзья, всем привет! Ребятки, сегодня у меня красивая рыбалка. Сегодня хочу сплавиться по тому же маршруту, по которому сплавлялся с супругой. Не так давно было видео на канале. Сплав будет проходить двое суток, потому что расстояние очень приличное. Планирую доплыть опять до Зимовья, там переночевать. Ну и завтра же отправиться с утреца пораньше уже дальше. Сейчас 12 дня, суббота. Выходные, завтра воскресенье выходной. Ну я, ребят, собрался. Сегодня я один. Кардинально погода изменилась, ребят. Буквально позавчера еще было 33 градуса, а сегодня ночью была гроза, дождь. И сегодня 14 градусов тепла всего лишь. Погода конкретно изменилась. Это получается в половину температура упала. Почему решил, ребят, поплыть сюда? Потому что была сейчас разведочка у нас не так уж давно. Мы сплавлялись там возле населенного пункта около себя. И вода, ребят, очень шикарно упала. Вот в Визинга то, что она должна, как она вот по сезону должна вот в берегах стоять, вот она сейчас в этом разгаре. Травки, бровочки, ребят, песочки, все открылось. И я соблазнился в любом случае приехать сюда и попробовать половить. Ну и отдохнуть, соответственно. Так что сейчас пакуюсь. Супруга меня довезла. Здесь еще с трассы есть дорога небольшая. Но тут уже все, она там кончается. Там хламовая дорога такая. Там только на УАЗиках или на Нивах можно будет что-то карабкаться. Довезла до сюда. Сейчас я тут маленько упакуюсь, потому что заезжал в зал воду там. Тут у меня еще баночки, насос. Сейчас что влезет, положу в рюкзак. Ну и вперед. Это как-то надо дотащить будет. До реки еще метров 300 надо будет идти, ребят, по дороге. Так что вперед. Ну вот, ребят, как-то так упаковался. Что смог, положил в рюкзак. Что смог, вот так замотал в лодку. Ну и сейчас прохожу. Метров 300, ребята, надо пройти будет. И все, я на реке. Сейчас в данный момент, ребят, нахожусь на реке Вепрь. На устье реки Вепрь, где она впадает в реку Большая Визинга. Ну и уже сплав буду начинать по реке Большая Визинга. Это наша местная речка. В нашем районе, в Сысольском районе, Республика Коми, ребят. Три основные речки. Это Большая Визинга, Малая Визинга, ну и река Сысола. Вот. 44 населенных пункта это в нашем районе. Из них 92%, ребят, тайги, 8% населенных пунктов. Так что сами представляете, что это. Остановился, ребят, немного передышать, потому что очень неудобно. Ну, вдвоем-то это, естественно, за раз бы отнесли, а одному тяжело. Река Вепрь, ребят, очень красивая, таежная речка. Кстати, здесь есть хариус. Ну, кто-то да и ловит, но в основном редко кто рыбачит. Земляничка, ребятки, пошла. И в лесу вот так, ребят, после дождя такой запах свежести, реально. Вот краска вот эта всякая. Красота вот эта. Столько, ребят, землянички. Вон сколько, ребят, землянички. Вообще, земляники, ребят, вагон. Смотрите, сколько. Сладкая. Сейчас медведи, наверное, хоть какую-то ягоду начали есть, а так до этого ни грибов, ничего еще не было. Конец июля. Первый такой нормальный дождь. За последние недели 2, наверное, 2,5. И в лесу такая свежесть, ребят. Аж пахнет вот этим всем. Много комара. Ну и вперед, иду дальше. Еще половину, метров 200. Я на месте. Ну вот, ребятки, добрался до реки. Кружит ястреб, охотится. Вот, здесь такой перекат. Но здесь, ребят, почему была дорога здесь? Здесь раньше был брод. Вот, люди переезжали на машинах. Мужики заезжали в тайгу, на охоту, на рыбалку. Но сейчас почему-то здесь не ездят.
Ну, сейчас потому что у многих стали лодки, моторы, и уже стало проще мужикам по воде заходить, а не по земле, там тоже бензин тратить и заплавляться. Ну все, ребят, я добрался. Первый перекат. Сегодня, кстати, взял с собой, помимо спиннинга, ну, сделал такую же удочку маленькую, ну, только из спиннинга. Буду пробовать заброску, если где-то будут всплески, может какой-то хорезок или ельчика удастся добыть. Взял старенькие жерлицы с предыдущей рыбалки, который делал. И на ночь, возможно, там в коряжнике установлю, если поймаем живца, конечно. А так, щука, окунь, ребят, вода шикарно упала. Я думаю, будет радовать сегодня рыбалка. Тем более, отлично так похолодало. Все, начинаем разбирать лодочку, накачивать, снаряжаться. Ну все, ребят, фрегатик на воде, вспотел. Комарье, конечно, когда вот в таком месте комара, конечно, очень много, но на воде будет его поменьше. Сейчас все сразу достаю, ребят, вещи в воду, там разложу, потому что плыть около 6 часов мне сейчас до бани, ну, до зимовья. Моросит дождик, погодка такая нелетная, но по прогнозу вроде как дождя сильного не будет. Ночь ясная и завтра солнышко с утра, так что вообще шикарно. Сейчас разложу водичку, снасти достану, подсак, ну, чтобы под рукой все было. Все, друзья, отхожу. Все разложил. Одному спокойненько сижу, ножки растянул, как бы вдвоем плавать, что неудобно. Небольшой ветер, какие-то тучи, затянуто все. Ну вот, перекат, я погнал. Впереди приключения, рыбалка, ну и думаю, хорошее настроение. Ну и вот, ребят, прохожу устье Вепра, вот он, получается, впадает. Вот он, такой мелководный, коряжистый, там все видно. Вот его бы тоже пройти, но там замучаешься проходить, там столько коряг, что невозможно. Кстати, не знаю, почему, ребят, назвали реку Вепрь, но когда-то был поход у нас в верховье реки Вепра, и я там находил ляжку кабана. Я сейчас ролик вставлю, возможно, такое название от нее и дали, что может там много кабана, хрен знает. Так, река шикарная, красивая. Нифига, Лешка, смотри. Фига, бля. Первый раз реально вижу. Фига, Лежечка, смотри, ребят. Покажу вам. Вот у него проход. Вот он тут лежит. Ни хрена у него тут, слышь? Реально, бля. Нихуя себе. Реально, смотри, свежатина, бля. Вон, ребят, вот такая Леха, смотри. Жесть вообще. Все обломал он тут, бля. Вот так. Кабанчик такой тут двигается. Хрена себе. Выходи по своим цветам, не режь его. Первый поворот. И здесь был выкат щуки. Такая щука прилично была, килограмм, но она промахнулась и почему-то не добрал я ее. Опять же поставил, ребят, свой воблер, который выручил меня по большой воде. Не знаю, сейчас посмотрим, как будет работать по малой воде. Вот как шикарно вода упала. Видно все бровочки, всю травинку, все заводюшки, курьи. И уже понятно, где примерно щука может стоять. Не так на обум кидаешь, как попало, а уже конкретно видно, что где-то коряшка, возле нее проводишь, ну и так далее. И щучка килограммовая, ребят, выходила, но она стукнула по воблеру, видать, почувствовала неладное и отошла. Не стал я ее менять, там блесна. А вот, ребят, дальше следы лося подымался. Он, походу, переплывал речку. Одни следы. Здесь он вылазил и пошел он туда, наверх.
Зверя здесь много, в принципе, потому что здесь тайга. Ну, глухая, здесь народу не так уж много. И вот встречаются следы. Есть зверь здесь. Поднялся ветер, ребят, и как раз в лицо. Меня очень сильно тянет назад. Приходится подгребать веслами. Мне очень приятно, но как-то так. А вот, друзья, первая щучка. Не крупная. Вообще не крупная щучка. Взяла вот с этой травы. Как-то вылетела. Непонятно. Но небольшая. Такую мы, наверное, отпустим с вами. Оп, ты чё, подруга? Ну, вообще не результат. Беги, расти. Ну, ребят, ветерок разогнал тучки, становится веселее, солнышко выходит. Выходило еще пару, наверное, щук небольших. Ну, промахивались прямо возле лодки уже. Воблер поднимаешь, она бульк мимо. И пару окуней. Но окунь что-то прям видно, он как бы плывет за ней рядышком. Как бы. Но окунь вроде такой приличный, съедобный, а воблер боится. Прикупил я пару вертушек. Вот хочу такую вертушку попробовать. 3-й номер, 23 грамма. Такая яркая блесна. Не знаю, 100 рублей стоит. Сейчас попробую поставить ее. Может, окушок к вечеру будет хорошо активный, пробовный. Ну и щучья тоже блесна, большой тройник. Так что будем попробуем на нее. Конечно, ребят, встречаются, но вообще четкие, классные. Прям посередине реки. И вот видно, ребят, на кустах, вот на самом верху, этот, как его, трава. Это вот получается вот весной вот такая вода. Нехило поднимается. Вот так плыву, ребят, пробрасываю что-то. Пока рыбка вообще не радует. Изредка выходит какая-то маленькая щучка, вообще маленькая. Сопроводит и все. И куда-то отходит. Крупный пока щуки, ну как крупный, такой съедобный пока еще, ребят, не видал. Только вот в начале килограммовик вылетел. А так, погодка вроде налаживается, может к вечеру порыбалим еще. Ребятки, есть щучка. Такая съедобная уже. Опа! Дома взяла щучка. Такая более-менее уже, ребят, съедобная. Как более-менее не крупная, но съедобная. Я их так называю, ребят. Потому что у нас с каждым годом что-то по щуке все не акти. Сейчас достанем. Вот такой стандартный щукарь. Вот она, ребят. Стандартный щукарь. Взял хорошо на первый тройничок. Там бы без вариантов ей бы было уйти уже. А что ты там перепуталась? Вот она, ребят. Била в голову, наверное. Отсюда, с этой бровки. И вот там с этого куста была тоже поклевка, ребят. Ну такую уже щучку я возьму. В принципе, скоро у ребенка день рождения, возможно, закопчу. Друзья приедут, порадую, угощу. Как-то так, ребятки. Вон, ребят, еще один очередной переход лося. Или на водопой уходит, или переходит, переплывает речку. Много, ребят, переходов встречается. Не знаю, может и удастся встретить на реке лося, ну, на берегу. Было бы здорово. Ветер, ребят, зараза не дает, местами порывистый, и прям в лицо, и в лодку тащит конкретно. Приходится становиться на весла, очень неудобно. А так пока вот плывем потихонечку. Погода вроде налаживается, все лучше и лучше. Это радует. Ребятки, трофейка взял. Более-менее такая щука интересная. Опа, есть, ребятушки. Опа, с перекатика, ребят. Ух, хороша девочка. Тихо, тихо, тихо. Только, ребят, перевязался там, только перевязался. И взяла с перекатом. Ну вот уже, ребят, это клево, это уже нормально. Сейчас пристану. А то много коряк, когда внимание не смотришь на воду, то можно на корягу напороться. Ну что, есть такое дело. Ну это уже, ребят, дело килограмму. Хапнула тоже четко, сразу же, сходу.
Прям подводка, ребят. Ох, жабры, пошла кровища. Сейчас быстренько ее освобожу. Ну и отцеплю, да потом покажу, ребят. Ну вот, ребят, такая щука. В принципе, больше килограмма, она на кило 200. Отлично. Ну как отлично, для наших мест, ребят, я доволен. То, что такая девочка взяла. Взяла, ребят, буквально глубина там метр, ну максимум метр. Дно видно, вот там какая-то такая кочка. И вот с-под кочки вылетела, ребят. Вот. Крючок далеко в пасти. Так что, вот как-то так, ребят. Что, ребятки, сразу поднялось настроение. Ну как, получается, начало первого я выпил, сейчас начало четвертого, полчетвертого где-то. А было пару выходов мелких, одну я поймал мелкую, отпустил, одну более-менее съедобную взял, что-то пару выходов окуня. Окунь почему-то какой-то пассивный, он просто плывет, сопровождает, хотя такие экземплярчики неплохие. Ну и вот тут на перекате порадовала щучка такая, ребят. Это уже как-никак какой-то трофей небольшой. Ну, в принципе, я рад, ребят. Нормально. Еще пару таких, рыбалка просто удалась. А так, ребят, смотрите, какая красота. Тут дело даже не в рыбе, ребят. Тут такие неподъемные берега крутые. То что ни с одной, ни с другой стороны не вылезешь вообще. Такие леса, ребят. Бары проплываешь. Просто красота. Такие коряженькие. Но это надо, ребят, здесь быть просто. Так на видео даже это не передаваемо, ребят. Это просто красота. Просто душа радуется, душа поет. И все им это сказано. Я доволен, ребят. Просто балдею. Еще буду ночевать на избе. Что-нибудь приготовим покушать. Так что для счастья надо, ребят. Сплав — это моя такая из любимых рыбалок. Потому что когда вот такая интересная погода, не жарко, не холодно, светит солнышко, ребят, ты плывешь не где-то там, где дороги, там трассы, где города, там слышно что-то, какая-то техника работает, чистая тайга. Все, ребят, птички, все, ты сливаешься в нее полностью, конкретно сливаешься, и это просто завораживает, ребят. Так что за такие вещи надо жить, ребят. Это 100%. Ловился, ребят, на перекате. Поставил вертушку, ребят. Тут постоянно идет окунь на перекате. Поставил вертушечку, поменял, снял. И вон такая щучка неплохая, съедобная, взяла с переката. Сейчас заметил, ребят, что стоячая вода, щука неактивна, ну, может даже ее там и нету. А вот на перекате частенько попадается. И вот сейчас я специально остановился на таком интересном месте. Здесь такой мысок. И вот травяночка взяла, ребят. Ну, тоже съедобная, так что возьмем. Сегодня можно на избе пожарить. А так на коптилочку самая вкусная щука, ребят. Крупнее и не надо, в принципе. Вот так я ее успокаиваю. Многие писали то, что изверг, ломаешь шею. Но я, ребят, рыбак. Это истина рыбалки. У меня нет садка с собой, так что в лодке она будет прыгать. И бывали такие случаи, то, что она улетала обратно. Думал, ребят, включена была камера. Сейчас разговаривал, кидал. А у меня, оказывается, камера не включена была. Получается, с этого переката еще взял 2 штучки, но, правда, небольшие. Пришлось их отпустить. И был выкат окуня. Сейчас попробую добрать окуня. Поменял вертушку, потому что кислотную он промазал. И больше как-то не хочет выходить. Ну и плюс вот сейчас накрутил тут щуками. Наблюхал. Может, сейчас осторожничать будет. Хотя не знаю, сейчас попробуем. А так, ребят, вот смотрите сами. Вроде иду сплавом, но такие места стараюсь останавливаться. Перспективные, обкидывать. Так-то бы мне пронесло бы моментально. Я бы 2 заброса сделал максимум и все. А так вот 3 щуки, ребят, с одного места и выход окуня. Сейчас попробуем окуня добрать. Вот, друзья, смена приманки и небольшая остановочка
хорошем месте, приносит свои плоды, ребят. 3 щуки, одну можно было взять, но которую я взял, и 2 отпустил. Правда, ребят, в кадр не попало, блин, извиняюсь, камера не включена была. И выход окуня. Так что не ленитесь, всегда какие-то эксперименты делайте, ребят, и будет рыба. Даже вот в такое время, когда ее или нету, или она вообще плохо берет. Ну, а мы плывем дальше. Ребят, смотрите, сколько деревьев вот завалено. Сейчас проплываю, здесь такое место, здесь вот березняк здоровый. Я уже, кстати, недалеко от Зимовья. И очень много в этом году берез. В прошлом году столько не было, сколько вот в этом году. Но уже вон претендентки тоже уже наклонены. На следующий год тоже будут в воде. Очень много, ребят. Сейчас за вот этой березы взлетел журавль. Я чуть не испугался. Все приходится, ребят, идти на веслах, потому что встречный ветер он вообще не дает никак. А вода упала, течение сейчас небольшое, и лодка резиновая, ее тянет. Она то стоишь, что вообще идешь против течения, и приходится много гребсти. Это, конечно, немного ломает рыбалку, но все равно какие-то места я догребаю и обкидываю перспективные, которые мне нравятся. А тут уже скоро зимовье, ребят, так что время 6 часов, надо спешить, ребят, меня. Ну, понятное дело, такая птица. Хотел чуть-чуть поближе подойти, и он попер. Ну, там размах крыльев, ребят, 2 метра, наверное, с одной стороны, 2 метра с другой. Такая мама, блин, здоровая. Так, ребят, есть у меня час времени. Сейчас 5-6 час вечера. А зимовье, ребят, у нас уже вот в той стороне. Здесь красивый коряжничек. Но в прошлом году я здесь ставил жерлицы, ребят. Что-то мне не понравилось. Сейчас хочу проплыть ниже и попробую поставить там. Так, взял с собой удочку. Ну как удочку? Спиннинг такой же простой. Просто намотал туда леску, поставил поплавочек небольшой, заглотыш. Сейчас попробую что-нибудь добыть, какого-нибудь живца. Мне надо всего лишь 4 штучки. Я думаю, сейчас мы что-нибудь поймаем. И уже поставим жерлички. Пускай они поставят ночку. Может, что-то и попадется. Будет интересно. На этом пляжике гуляет бобрик. Возможно, ночью он здесь будет гулять. Ну, видно, вот кусты, вот он кушал, грыз. Вот он таскает, ребят, видите, залазит, тащит вот оттуда, там питается где-то. А вон он, закосы у него свежие, вон видно. И потом тащит воду. Вон он здесь. Вот это сегодняшнее, это, наверное, дня 2-3 поел свежее, а это оставил. Ну ладно, погнали. Что-нибудь попробуем. Вон там что-то плещется. Мелочь какая-то. Сейчас там попробуем что-нибудь замутить. Ну, вот так. Есть и пескарек. Пескарек. Попробуем добыть белую, ребят. Пескарек как бы тоже нормально. Но белая, я думаю, будет лучше. Сейчас что-нибудь откопаем. Вода пошла. Нормально, там не пропадет. Ух ты, нифига, ребят, смотрите. Копанул и миногу нашел. Ё-моё. Еще одна минога, ребят, смотрите. Здоровенная. Охренеть, это что такое, блин? Вот такая мама здоровая. Одна живая и одна маленькая, ребят. Нифига себе. Сейчас на миногу поставим. Маленькая, вон какая. В тайге тоже есть тут на визинге. Пойду за банкой схожу. Охренеть, ребят, вы видели, да, сами? Подошел просто ногой, копанул. Много выскочила. Одна маленькая и одна вообще здоровенная. Смотрите, я такую еще не видел. О, какая. Она мертвая. Пускай ее налимы доедят. Здоровая минога. Пробовал еще здесь, ребят, руками покопать, но больше нету. Вот такая миножка. Вон мой пескарек. Вот это да. Я первый раз, конечно, ребят, так. Вот здесь стояла вода недавно. Из-за этого они еще не успели уйти.
Вот такие дела, ребятки. Прикольно. Покрупнее, ребят, архаровец. То, что надо. Кстати, пескарь по поводу живца, ну, очень мощная рыба. И в плане живца очень хорошо сохраняется. Вот, допустим, зимой хорошо себя показывает. Ну все, ребят, есть одна миножка, 5 живцов пескаря. Ну, взял 5, потому что, ну, мало ли, или упадет с лодки, или еще что-то, бывают такие моменты, чтобы не долавливать. Вот такая, ребят, жерличка получается. Раньше в детстве на нее рыбачил. Вот такая жерличка. Просто простая рогатулечка. Привязывается к дереву, ребят. И наматывается немного лески или веревки. Выдевается в прорезь. Щука хватает, снимает с прорези и разматывает сколько положено и секется. Все. Вот такие простые. Сейчас поеду вот там ниже в коряжечке установлю и вот, будет ребят, шикарно. Выглядит. Здесь такие коряги. Они сделали сами за себя мою работу. Привязал рогатулечку, наматана леска или вот у меня веревка, живец, поводок. Все, щука хватает, чук, срывает, разматывает. Метр там, наверное, всего лишь лески. Ну, не лески, а вот веревки. И все. Если она здесь есть, если она ее возьмет, то дай бог, то мы ее поймаем. Все, ребят, установил жерлицы, получается, вот по той стороне, вот по коряжничку. Выход у меня здесь. Сейчас здесь разбираю вещи, что надо на зимовье беру, а что не надо, допустим, спиннинг, там удочку, лодку я здесь прячу в кустах. И уже все. Пускай до утра стоят, утром приедем, посмотрим, придем, точнее, что есть, что нету, так нету. Все, ребят, собираюсь. Время 6:30, надо спешить. Еще надо делов много делать. Так что разгружаюсь и на зимовье. Ну все, лодочку спрятал, лодочку помыл немножко. Снасти спрятал. Ну как спрятал? В кусты кинул. В принципе, тут если какой-то мотор будет, то будет слышно, что кто-то едет. А так кто-то с плавом уже точно не пойдет, потому что расстояние бешеное. Так что все будет нормально, я думаю. Но люди сейчас разные, конечно, есть плохие такие, блядь, которые пакостью гадят, вот этой херней занимаются. Все, ребятки, прям на зимовье, готовить ужин и так далее. Пока иду, ребят, просматриваю грибочки, но что-то не видать. И с последним походом, когда мы здесь были с супругой, изрядно подзаросло все. Трава очень огромная стала. Местами даже вон теряю тропу. Еле-еле видно ее. Ну вот, ребят, добрался до зимовья с последним уходом. Вроде бы как будто и никого и не было. Все как я оставлял. Перевернутое ведро. Здесь что такое? Нет. Кто-то был. Кто-то был, да. Тушенка, вон, говядина. Кто-то здесь был. Кто-то был. А как без этого? Без этого никак. Ну вроде как порядок как будто бы. Здесь мой ночлег сегодняшний. Сейчас, ребята, расположусь потихоньку, остыну немного. Надо будет приготовить ужин. Добыть немного дров. Заняться трофеями. Почистить рыбу. Поесть, соответственно. Ну и немного поспать. Так что времени, в принципе, хватает. Сейчас займусь костром и так далее и тому подобное.
Так, ну что, друзья, ночью будет 14 градусов, не знаю, затопить, не затопить печку, в принципе, будет жарко, я так думаю. Есть, в принципе, немного дров. Сразу же зажег от комаров, потому что пускай банька пропитается этим запахом, хотя бы, когда я лягу, их не будет. Костерок разжег, водички принес. Кстати, ребят, здесь старец. И после этой жары видно, что карась поднялся, и он аж плюхает, ну, бурлит. Ну, здесь мужички приезжали, наверное, рыбачили сетями. Может, что и поймали. Не знаю. Не знаю, ребят, как бы на зимовье всегда найдем какие-то калоши, потому что есть какие-то там шлепки или так далее. С собой не брал. Вот, взял калошки. Брод не повесил. Пускай сохнут. Просушится немножко. Да и ногам приятнее ходить, когда спокойно. Все, переоделся. Ножки. Отдыхаю. Сегодня, ребят, сделан салатик. Взял помидорку, огурчик. Больше мне много и не надо. По одному нарежем. Овощи уже помыл дома, так что овощи чистенькие. Помидорочка в ход пошла. Соответственно, ребят, лучок. Зелень, кстати, своя уже. Люблю зелени побольше. Соответственно, солим. Думаю, достаточно. Ну и заправляем майонезом немного. Кто любит с маслом, кто с майонезом. Я люблю с майонезом. Вот так. Ну и перемешаем все это наше дело. А? Красота, ребятки. Песня. Все думал, что на ужин приготовить, ребят. Щуку пожарить или уху сварить. Что-то не стану заморачиваться. Есть у меня домашние котлеты, ребят, замороженные. Вот в сумке в холодильнике лежали, они вот до сих пор холодные. Просто есть сковородочка походная с собой всегда. Ну, в принципе, здесь есть посуда. У меня маленькая, как раз на одного. Вот 5 штучек, ребят. Домашние котлеты. Там никакого хлеба. Ничего такого. Чисто мясо, ребят. Нальем масла немного. Котлеты, в принципе, сами свои дадут. Ну, чуть-чуть так пожирнее сделаем. Надо немного калорий после марш-броска. Все на огонь это делаем. Нарежем немного сыру. Вот так. Вместо выпечки, вместо хлеба, ребят, у меня выпечка. Кстати, выпечка домашняя, супруга делала. Ей спасибо огромное. Раз. Для вас. Вот так. Вот так, ребят, простенько, но как по-домашнему. Салатик нарезал. Шанишка. Ну, сыр так под закусочку закидывать. Ну и котлетосики, ребят. Думаю, 5 штук я вывезу. Аппетит разыграл нормальный. Значит, утром был на работе до обеда. Приехал домой, перекусил и сразу сюда. Вот сейчас 7 вечера, естественно, проголодался. Тем более какие-то моменты полновесов и так далее. Ну, сил все равно потерял. Сейчас, ребят, вот это дело буду употреблять. Запиваю квасок, водичка. Ну, чаек поставил. Так что никакого алкоголя.
Вот и чаечек, ребят, закипел. Иди сюда. Опа. Все, чаечек готов. Сейчас забодяжим. И будет нормально. О, ништяк оно. Ну все, друзья, поел просто от души. Правда, не доел. 3 котлетки съел, чуть-чуть не доел. А ничего страшного, на утро оставлю. Утром встану, позавтракаю. Надо заняться трофеями, почистить щуку, подсолить ее, выпотрошить, чтобы чистенькая была. Время есть. Зачем заморачиваться дома, когда можно здесь спокойненько почистить. Закинул чурбан, ребят, здоровый. Тут сухой был. Кинул чурбан, пускай он всю ночь тлеет. Ну как окружность дыма будет пускать, все равно. Так как в тайге нахожусь, тем более лягу спать. О, сейчас медведь хорошо гуляет. Чтоб мало ли, чтоб знал, что присутствие человека находится. Подпалил печку, ребят. А тут всякий подмел, всякий мусор тут валялся. Бутылки всякие. Закинул в печку. Пускай немного прогорит. Потому что ночью будет 13 градусов всего лишь. Ну, прохладненько будет все равно. Воздух везде поменяется. И будет тепло. Сегодня буду один как барон спать на таких нарах. 3 матраса, 3 подушки. Как принц на горохах буду сегодня балдеть. Ну вот, ребятки, принес водички. Много, конечно, травы попалось, но ничего страшного. Есть такая канистра. Значит, что мы имеем, ребят, сегодня? Взяла 3 щуки. Ну как, щучки. Вот наш сегодняшний улов. Такие щуканцы. Вот одна порадовала, конечно. Такая более-менее щука. Ну, для наших мест пойдет. Пойдет такая неплохая. Ну и парочку тоже неплохих, которые можно кушать, съедобные. Вот такие. Ну, грамм 600, вот это, наверное. Такая же где-то. Ну тут полторашки-то точно нету. Кило 200, кило 300. Сейчас почищу и будет порядок. Все, ребятки, щучку почистил. Правда, пришлось сеточку одеть, потому что комарье летит в глаза, не поубираешь, руки-то грязные. Все, вроде трофейчики наши лежат. Чистенькие, ребят. Уже начинают смеркаться потихонечку. Белые ночи у нас, ребят, закончились. Ну, дальше севернее они еще продолжаются, а у нас уже все. У нас ночью уже начинает темнеть, и скоро совсем будет темные вообще. Есть средства для мытья посуды. Руки помыл, все. Никакой рыбой не пахнет, так что будет нормально. Забодяжу чайку, наверное, посижу еще. Да и надо будет что-то к ночлегу готовиться, наверное. Сейчас рыбка немного обтекет, я немного ее с солью обойду и в пакетик. Вроде не так жарко завтра будет, так что рыбка у нас доедет домой свеженькая, вкусненькая, не испортится. Ну и главное, что чисто, ребят, все. Приехал домой, или заморозил, или можно сразу жарить и так далее. Значит, за окном темно уже, все. Что-то пока туда-сюда нашел связь, созвонился там по делам, да своей. Домой позвонил там родителям.
как дела узнал. Ну, в итоге, комары, ребят, были. Зажег вот такую вещь. Ну все, как бы ни одного. Пожужжали, упали. Печка прогорела, ну, зато воздух поменялся и стало более-менее тепло, уютно. Тут квасочек попиваю. Ну, все, ребят, укладываюсь, короче, на боковую. Вот тут 3 подушки, там 4-я есть на крайняк. Все, буду отдыхать, ребят, так что до утра у вас пролетит одно мгновение, а у меня пройдет вся ночь. Утро доброе, господа, ребятки. Не поверите, 29 сегодня у нас июля. Буквально 22 дня назад стояла днем 33-градусная жара. Ночью было, ну, примерно, я не знаю, градусов 19, может. Сегодня ночью, ребят, 9 градусов. Холодно вообще. Хорошо, что я протопил зимовье, ребят, и спал вообще отлично. Хотя к утру уже, в принципе, начал прохладно, потому что разделся. Закинул пару чурбанов с вечера. И вот, хорошо они тлели, утром не надо было разжигать. Сейчас согрел котлетки, ребят, шанишку, заварил кофейку. Быстро перекушу. Ну и вперед. Солнышко встало уже, надо собираться. Небольшой ветерок. Ну и поплывем далее. Посмотрим, что у нас с утра будет. Вроде как перекусил. Чурбаны раскидал. Как бы пускай не горят, останутся. Все, ребятки. Спасибо этому дому. Чистота, порядок за мной. Все, я отправляюсь. Время 5 час утра. И мы погнали, ребят. Сейчас проверим жерлицы. Посмотрим, что да как. Ну, навряд ли, может, что стрельнуло, как бы. Сильно-то не надеюсь, но все равно. Может, что-то и клюнуло. Так, интересно просто. Погнали, ребят. Ну вот, ребят, проверяем жерлицы. Видно, что жерлица размотана. Не знаю, рыба это, не рыба. Сейчас проверим. Ну, кстати, одна сбита тоже была. Вот так обычно сразу отрезаю. Надо будет выплывать отсюда. С этого коряжника. Да. Была щука и затянула в кусты. Ох ты, бля. Была щука и затянула, ребят, в корягу. Ну, тут все, походу, без вариантов. Коряжник голимый. Щука затянула в кусты. Все, придется рвать, наверное. Ну, вот так, ребят, бывает. Частенько такое бывает, когда в таком плотном коряжнике встаешь, щука берет, захватывает, растягивает там 1,5 или сколько метра лески, и потом уже, когда на крючке она заводит в яму, ну, в коряге, и бывает так. Кстати, жерлица, ребят, сработала, который ставил миногу. Минога все равно работает лучше всех, лучше живца любого. Ну ладно, не будем расстраиваться, что. Начинаем рыбачить. В каком-то ролике, ребят, у меня уже такое было. Но сегодня побольше и
уже поудачливее забагрел. Вот так, ребят, первый трофей утра. Вот такая верхоплав. Первая щучка небольшая. Слетела сразу, ребят. Первая щупанзая небольшая. Слетела. Да, ребят, смена ветра и погоды. Клев сразу, ребят, опрокинуло. Небольшая щука, за ус попалась. Вот такая. О, тут, блин, ребят, я тут ей больно сделал сильно. Придется взять, наверное, блин. Порвала ус я сильно, блин. Зараза такая, хотел отпустить. Придется взять, ребята, ну кровь пошла на нем. Жалко. Что делать? Что не поделать. Ну что, друзья, добрался до дома. Сейчас вторую половину вот этого сплава шел на весах, потому что, во-первых, ветер на реке встречный, и щука вообще как отрезала. Одна маленькая там с утреца вышла, и все. А так, в принципе, отдохнул, ребят, вот так, конкретно. Всем советую, ребят. Все. Буду прощаться, ребят. Всем мира, на связи.